Это мы на случай, если потравимся этим необычным фруктом. Вы не отравитесь. Как называется? Мамор дикая, индийский гранат, растет у нас в Крыму. Внутри сладенькие плоды, их кушают, они как арбузик. А едят то, что внутри, да? Да, А шкурку не... ее высушат, добавляют черный-зеленый чай. Очень она хорошо, вообще обалденно, когда особенно охлажденность. В холодильник положить, полежал, вообще будет вкусно.